Это прохождение Kingdom Come Deliverance. Сейчас мы, в принципе, только начали и, соответственно, продолжаем квест, связанный с ограблением Скалицы. Или Скалицы. В общем, Скалица — это наш родной город-деревня. Не знаю, как это назвать. И, в общем, один человек увидел, как... ладно, нет, не так. Один человек ограбил, то есть разграбил скалицу, а другой человек это увидел. Вот, и теперь нам нужно найти того, кто знает того, кто ограбил скалицу. И на самом деле похоже, что тот, который знает, каким-то образом его и ограбили. Please, sir, help. What's happened to you? I've walked all the way from Puttenberg, but as you can see, I'm barefoot. Так, секунду. Fade to the bone. Don't you have a strip of clean cloth for me, good sir, so I can swathe my feet at least? Wait, I'll see what I... Thank you, sir. Thank you. Anytime. Найди вратарь, человек, которого ограбили. Может, стража что-нибудь знает? Нет, не похоже. Ладно, давай тогда поспим. Заодно восстановим энергию. Кто-то что-то должен знать. Good day to you. I'm looking for Adam. The young innkeeper, either with the horses or at the tavern. He seems to like. May the Lord watch over you. В корчме или с лошадьми? Может, даже показали, где он. Так,
Так, у меня кот провода грызет, поэтому я чуть-чуть тормозну звук. Так, ну все, коту по жопе дал, можно продолжать. Glad to see you. You went to Scalitz on your own, didn't you? That took guts. Что я пропустил, когда он? Not really. It took me a while before I could work up the courage. That was sensible of you. I went back straight away, and I almost got killed. I know. I heard. That's part of the reason I was so nervous. And how did it go? Did you do everything you wanted? There wasn't anyone. Anything to do. Someone already did it before me. I wasn't even able to catch that thieving bastard. What thief? Some shady-looking character. Whole face smeared with soot. He shot out of the basement as soon as I went by and ran away with his loot. I got such a scare. I didn't think about running after him. And he stole absolutely everything. Even our new kettle. Ну да, получается, после того, как половцы напали на Скалицу, мы все оттуда убежали, а вот этот типок решил вернуться, чтобы забрать какие-то свои вещи, но не смог. I didn't get a good look at him. He was covered in soot, and his sack of loot was so full, he had the kettle tied to it on the outside. It was gleaming. A sooty man, a big sack, and a new kettle. Of course, he could clean himself up and throw away the sack. Maybe it was a devil. Or a charcoal burner. You know, it really could have been a charcoal burner. That sack definitely looked like a charcoal burner sack. And there are a lot of those around Rovna, so he wouldn't have far to go. What was it he took from your place? I don't know. My father told me never to talk about it. What harm is there in telling me now? I can't steal it. Someone got there before me. That's true. My father hid some money and valuables there. There was a jeweled cross he wanted to give Bianca as a dowry. Так, я успел прочитать крест, но описание не успел. What did the cross look like? Why do you ask? Well, if I saw it somewhere. I'd... What? You want to look for it? Well, like I said, if I see it or hear something about it, we'll see. That would be so kind. I've nothing left. If I had that cross, at least I'd have something to remember them all by. The cross itself was silver, and it had a small red ruby in the middle, like a heart, and it was hanging on a red string. Wait a moment. It isn't this one, is it? That's it. Where did you find it, Hal? I'm not even sure. I just got it from somewhere. Of course. Of course. I'd love to give you something in exchange, but I don't have anything. That's all right. It belongs to you. I don't want it. Henry, you're a real saint. I'll be forever grateful to you. We were neighbors. We are neighbors. And we have to help one another. If we don't, who will? God bless you, Hal. Really. Блин, а где реально его смог найти-то? Какая
камень убил. Вот я помню. Где-то нашел. А где, фиг его знает. Ну ладно. Так, пошли опять же моемся и к девушке сходим. Ну, наоборот. I've got something for... I hope you won't need... Thank you. Wouldn't you like to take a... I'd love to... Ну блин, так даже не интересно. Хоть какие-то поиски будут сейчас интересно, нет? Так, у меня опять кот грызет провода. Так что... Так, все, я вернулся. Кота выгнал. Надеюсь, там все целое. Home again. Yes. Это еще кто? Старый рух. Забыл про елочку. God pres- I'm in. So what are you? Get my- I'm- Все, кот теперь обиженный шныряет. Adam and asked him about his stolen stuff. And did you find out anything useful? You could say that. It was a man covered in soot who stole a new kettle and a silver cross. No one tried to sell me a kettle, but that cross had a red stone and string, right? How did you know? Don't tell me you're a fortune teller. Of course not. Someone offered to sell it to me. The whole thing seemed shady, so I told him I didn't want it. So what did he say? How about a bit of grub? Nothing. He wanted something to eat and drink, and then left. And that's it? Yes. If he cursed me, then he did it under his breath. And do you have any idea who it was? I don't know his name. He just said he's a charcoal burner. He's from Rovna, and only shows up here occasionally.
So a complete stranger just happens to wander in here and offers to sell you a stolen cross? Come on, you definitely know who it was. I have got a reputation for being reliable and being able to arrange certain things. Yes, that's what Fritz said. Andrew's the man to go to if you need anything tricky arranged. So surely you know what the charcoal burner's name is, right? Well, I don't know everything. Just that the charcoal burner is called Tonche, and he's from Rovno. But as for where exactly, I can't help you. I never went there, and I didn't ask. All right, I'll look into it. How's trade? Nothing we can't handle. Странно. То есть, по логике, найденный крест, мне кажется, должен был бы являться завершением квеста. Но получается, что крест я нашел, но квест идет как ни в чем не бывало. Непонятно пока, к чему это приведет. Ну, сейчас посмотрим. Ну давай, рожай. О, господи. Что происходит? Мне его еще и найти надо? God's blessing. You're the charcoal burner, Tonchek. That I am. Oh, удачно. I heard you had a nice cross. I did. But what's that to you? Уже нет креста. Just making sure. What are you talking about? Go and make sure. Goodbye. Чё? Now I'll knock your teeth in, you thieving vermin. God be with you. А чё он такой хороший-то? Хоть раз сможет? Сука. Вообще, да он за... Блять! Давай, бей первый. Что за мастер ловкости? Просто невозможно. Ну конечно же, сука. Он че, ебанутый? Лавкач херов.
Че, я у него тогда украл, что ли, эти вещи? Ну, ладно. Блять. Так, ну и тут должен быть чувак. Почему никто не спит, интересно? It wasn't easy, but in the end I pulled it off. So how did it go? I tracked down the charcoal burner, but it wasn't worth it. He didn't have anything with him anymore. He didn't have anything? It's ridiculous. And how do you know that? I beat everything he had out of him, and it wasn't more than a few groschen. Maybe he managed to drink it all. Maybe. If it was the right man. Are you sure you didn't steal from the wrong person? He confessed and gave up the money. If his conscience was clear, he wouldn't do that, would he? Depends on the type of thrashing you gave him, doesn't it? It doesn't matter. Let's leave it be. Ну хотя бы репутация сразу повысилась. Выполнено. А я ж даже саму их не принес. А чё к чему? А, ну типа тому я крест отдал. Окей. Тогда у меня есть желание сейчас заняться DLC. Других все равно нету. Слушай, ну вот. Рыбославицу еще сгонять. Может, там есть кто-то важный. Потому что я слышал, что там тоже есть DLC. Как раз на прокачку этого города и деревни, чтобы это ни было.
Ну, как бы, если тут ничего нет, то тогда уже остается только DLC Тереза. Что-то я никого не вижу. Может, в этих кустах? Да, разбойники вон сидят. Да ты чё такой бронебойный-то? Происходит. А, ты еще живой, что ли? Попал. Так, что сильно меня покоцали, да нет? Слушай, вообще прилично. Такого я что-то не ожидал немножечко. Слушай, ну если тут один разбойник, значит тут и остальные разбойники.
Сколько? 1000 стрел? Чего? Да можно эти стрелы? С кого? Какая ты? Реально 1000 стрел? Да ну нафиг, бред какой-то. Можно выбрасывать все точно. Так, доспехи. Это ничего не весят. Это выкинь. Краснобай, выкинь. А, противоядие. А, оставь на всякий. Тебя оставь. Ладно, эту фигню тоже пооставляй. Ну ты нафиг не нужна. Повязок столько тоже не нужно. Книжку нафиг. Пухлый кошель. Все-таки можно этому тогда отдать. Кто он там вратая сидит. Так, я не знаю, в лошадь влезет столько. Да не должно, по идее, влезть. Так, давай, что это вообще за стрелы? Так, улучшенная дальнобойная, да? Что, лошадь нельзя сейчас положить? Только выкинуть? Ну, значит, мне можно по урону посмотреть просто. Вот она, улучшенная дальнобойная. Все до нее можно выкидывать смело. Мне это до конца игры хватит, этих стрел. Да, сейчас можно ему положить пробивные. Пробивные лучше же. Конечно же. Вот эти это вообще бред. И разбойник, и половец. Ты убери уже, я же нажал. Так, надо стрелы срочно приложить. Ну, короче, дешевле дальнобойных даже брать не надо. Ой, я смог все в лошадь положить. Но я ее полностью загрузил. Это можно выкинуть, это выкинуть, это выкинуть. Ну все, остальные можно пока оставить стрел. Сейчас взять вот эти. Блин, пес, давай ты не будешь подставляться. Вроде лег. Так что, в принципе, вроде есть место и по другие стрелы. Но если не будет, то повыбрасываю.
понятно, тут вообще происходит. Ну это все в одно место ведет, все эти дорожки. Так, осталось в тот лайк. Опа. Блять, мимо. Блять, опять мимо. Сука. Стрелы кончились, сука, вовремя. Так. Пробивная. У меня же вроде улучшенная пробивная у коня. Разве нет? 1000 штук сейчас каких? А, улучшенный дальнобойный, который 120 урона наносит. А эти 130, окей. Вот мразь. Так ты вы... Сука. Мразь. Сука. Ладно, вроде все равно не опасен. А вот эта сука стреляет. Ну что-то походу битвы у нас не получится. А, смотри, вот тот очнулся. Блять. Сука. Ну-ка, сука, не смей. Нормально. Правда, пару стрел в рожу прилетело. My boy. Look what I've got. You'll love. Нет, не помню, он у меня полностью прокачан, нет? Сарь. Да, полностью.
3500 стрел. Мне спасибо. Чиниться стоит немножечко. Броники кончились у меня. Давай ты тут постоишь. Wait here. Stay. Блять. Да что такое? Сука, понятно. И в него мне не попасть. Куда ты пошел? Попал. Блять. Да вот как в это нахуй попадать-то? Пиздец, бред. Ну наконец-то. Пизда мне. Охуеть. Убиваемый какой-то. Понятно.
Ох, ёпта мать. Щит попал. Блять. Опять мимо. Да как попасть по нему? О, в ногу попал. Мимо. Кто-то спалил меня. Видимо, лучники. Блять. Все ему надоело, да? В ногу попал. Да они, сука, все время убегают-то, блядь. Собаку еще не хочется попасть. Get him. Блядь, какой воинский тесак. Серьезно. А кто в фифилон идет? Wait here. Stay. Я тут лагерь так-то огромный из них. Понятно. 4000 охотничьих стрел. Спасибо, не очень хочется. Так, осталось вот наверх дорога и туда. Причем тут
Похоже, что половцы объединились с разбойниками. То есть, ну, как это вообще возможно, чтобы в одном лагере были и те, и другие? Это ж бред какой-то. Так есть, что не хочется пока вроде. Еще можно поесть. Что за херня? Кто здесь? Доволен? Блять. Пёс, похоже, тут нужна твоя помощь. Да блять. Ну, кстати. Да в смысле? Молодец, пёс. Стой. Wait here for... Stay. Чё мне там, кстати, с прокачкой стрельбы-то? Она прокачается когда-нибудь, нет? Пара уровней осталось. О, стрелы. Угу. Но не по мою душу. Сейчас ночь еще, что ли? День, а ты спишь? Ты че, конченый? Да мы тут вообще расслабились. Я тут хорошо. Шумит. Последний уровень.
Блять. Лиано! Ott van egy a szemetek közül! Vigyázzatok vele! Nézgésen! Ott van! Beszará! Wait here for stay. Вовремя их перебил. Зачем поджечь стрелы? Чтобы они не могли ими пользоваться. Но они, видимо, и так горят. Что-то еще лишнее есть у нее? Мята, одуванч. Столько крапивы точно не нужно, но вряд ли это сильно поможет. 6 килограмм могу только. Ну что ж, придется чем-то жертвовать. Сколько можно-то положить? Еще чуть-чуть, видимо. Да, все. Но я, тем не менее, очень сильно перегружен еще. Чем? Непонятно. Вроде все лишнее повыбрасывал. Ну ладно. Ну выбрасывай тогда стрелы. Что поделать? Ну куда ты сюда бежал? Сука, ты издеваешься. Куда он убежал-то? Придурок этот. Think.
Я надеюсь, у этого всего есть смысл. Братиш, найди мне половца этого. Че, нету? Да я уже не хочу идти. Ладно, хрен с ним. Опа. А это интересно. Что это? Серьезно? Ничего? Бред какой-то. Wait here. Stay. Ну выпрыгни ты как-нибудь. Ты залез, блядь, сюда. Так его не заметил. Собака вообще проебе. Блять. You're in the wrong place at the wrong time. Стой. Блять. Че, еще кто-то? Wait here for me. Stay. Ну тут, кажется, ничего интересного нету.
кажется. Все, мне не покидает чувство, что я сюда пришел слишком рано. Типа, сюда по сюжету надо будет вернуться чуточку попозже. И тогда уже тут я и получу этот DLC. Я никого не вижу. Ну, наверное, тут никого просто уже не осталось. Тут больше никого не осталось. Ну. Что ж, ладно. Все, что мне остается, это забыть временно. Идти обратно сюда. Интересно, получится, нет? О, прикольно. What do you want here, eh? This is my road. I'll kick your ass out of here. What's the matter? Come on. Уедь. Да вы чё, суки, вас же там не было. Come here, Lily. Сука, можно, блядь?
Ну ты охуел, что ли? Топорик какой изящный. А где третий? О, похоже, валяется. Блин, я тут целый лагерь перебил, на меня какая-то шайка нападает. Неинтересно. Жесть. Так. Ладно, пошли дальше. К этому сходить все-таки. Как его там зовут? Чей квест мы сейчас и выполняли? Так. Ну, то есть того, кто был в Скалице и знает об ограблении. Мне кажется, мне ему надо мешок передать. Пес. Да замри ты. Постой. Wait here. Stay. Так, а я жмыхну сейчас чего-нибудь. Вон оно. Блять, собака. Сука. Охереть. А чем мне так много урона-то нанесло? Так, вот сейчас мне интересно, как хорошо я буду регениться без каких-либо зелий во время своего путешествия. Там уже и посмотрим. Возможно, все-таки буду принимать эликсиры. Так, ну ладно, поехали. Где мертвец-то?
Блять. Да, сука, заебал. Что за хуйня? Ты прикалываешь? Ну прям вот же в него целишь-то. Куда она, сука, летит? Влево нахуй. Право целью слетит куда надо. Да серьезно, ты ебанутый что ли? Пиздец, слов сука нету. Почему влево-то они летят, если я... Хуй с ним. Забыли. Здесь тупырь еще там. Просто если я сейчас не отдам ему этот кошель, и пойду на DLC, я уж точно про него забуду. Что ты? Good health to... А, тебе ничего не надо. Зачем я к тебе скакал? Так. Побежали в купальни и потом к Терезе. Конь, давай ты подойдешь ко мне. Блять. Ну какой забор-то, блядь? Жанка. Где хозяйка-то? Jesus Christ. Да пиздец. Заебись, пришел. Где ваша хозяйка? Понятно, пиздец, заебись, покупался. Пизду.
просто иди нахуй. Somewhere. It's a bit late now. We'd be coming home in the dark. Another time, all right? What actually happened to you in Scalitz? I mean, during the attack and... Well, you know. That's a long story. Not a very cheerful one. Are you sure you want to hear it now? I do. All right, then. It was a day like any other. Another ordinary day in my ordinary life. I awoke at first light, before the others. I like those kind of mornings best. When the first rays of sunshine quickly drive away the nighttime cold. Hello, you. Come here. And the breeze carries the scent of dew-covered grass and the bloom of spring. I wanted to get my chores done before the rest of the household was up. And this morning seemed made for that very purpose. Если не ошибаюсь, то половцы напали ближе к вечеру. Right, better get to work. I have to feed the hens, weed the garden, feed Tinker. I better get it all done before Papa is up. Ага, то есть мы за Терезу будем играть. Ну ладно, я думаю, на сегодня хватит.